Всем привет, ребята! Сегодня я хочу вам порекомендовать такой будильник для девочек. И вот он, Timi Alarm Clock. Тут мы нажимаем No Thank, то есть нет, спасибо. Смотрите, добавляем будильник, например, 17:40. И тут можно выбрать какого-нибудь вот такого милашечку. И некоторых можно получить только за монеты. Специальные монеты, которые, не выдаются даже, которые можно получить прямо в этом приложении. То есть вы заводите будильник, когда он звенит, и если вы до конца, видео, в общем, возьмем вот такого кролика. Если вы до конца выполните задание вот этого кролика, я вам сейчас покажу, пусть будет 17:35. Сейчас прозвонит будильник, и я вам все покажу. Ну что ж, будильник прозвонит в течение минуты. Ждем. Итак, вы увидели, что нужно было сделать. Просто нужно было нажимать на этого кролика. Но это очень и очень долго и громко. А на данный момент у меня одна монетка. Видите, я сейчас вам показала, до конца все довела и получила монету. Также можно взять вот такую вот, наверное, собачку в ракете, вот этого зайчика, песика и вот этого вот, который был в ракете, песика, еще одного. Ну что ж, ребят, в следующем видео, скорее всего, я сделаю обзор на, даже не знаю, у меня игр мало, возможно, на бумеранг или ВК. В общем, всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пишите комментарии обязательно.